Всем привет, друзья! Вы на канале Дневник Шабашника. И мы сегодня немножко пошабашили и нашабашили установку печи камина Везувий. Вот эта замечательная печь. Смотрите весь выпуск, и вы увидите, как мы ее полностью собрали, а также разобрали предыдущую печь, разбомбили фундамент бывшей печи, залили новый. Поехали! Вот эту вот печку мы будем сносить и менять ее на печку нового образца, которую я сейчас вам покажу. В общем, вот наша печь. Вообще все просто. Просто обложено кирпичом. Устройство простое. Вот, весит 200 килограмм. А здесь получается у нас термостекло. Вот печка, которую мы будем разбирать, точнее ее верх труба. Вот печи раньше делали на глинистом растворе, то есть там цемента нету, поэтому она должна более-менее хорошо разбираться. Вот так вот мы ее демонтируем. Вот она, печуга. В принципе, ничего сложного. Самое главное, там цемента не было. Ну, максимум плитка на клею была. В общем, убрали мы печку. И теперь возникла проблема фундамента для печи. Чтобы все нормально у нас через отверстие вышло, вот через эти отверстия, получается, через две проходки, это кровельное и чердачное перекрытие, у нас где-то вот так вот встает печка. Поэтому либо можно было какой-то лист сюда поставить, но она бы уже опиралась на полы. А печка весит 200 килограмм. Все-таки было как бы такое принято решение убрать еще одну доску и подзалить бетоном еще вот это основание, фундамент под печку. Итак, что мы видим? Мы видим старый фундамент, который буквально сделан из кирпичей глиняных, из бутовых камней. В общем, теперь нам надо здесь прокопаться до несущего грунта. Это буквально 40-50 сантиметров. Сделать какую-то опалубку и уже долить бетон. Вот у нас бут от печки, от фундамента. Здесь камни, всякая стружка. Вот более-менее целые камни. Часть вот этих камней, той же самой, так назовем, щебенку, ну не щебенку уж, остаточный материал от раствора, от камней. Их вот мы на подсыпку будем использовать, уже использует Руслан. Тук-тук, слышите, колотит. И получается, потом будем опять использовать камни в заливку. Вот. Вот таким образом мы все это затрамбуем. Можно было придумать, конечно, другие трамбовки, но мы время не будем тратить. Сила есть, ума не надо.
Сделали мы отверстие, более-менее сделали опалубку. Опалубку сделали просто вначале по контуру, по уровню сделали. А маленько вот тут вот вырезали досочку, чтобы относительно здания у нас все было перпендикулярно, грубо говоря. А можно перед началом заливки даже пролить буквально пару ведер воды там на бой, на вот этот бой. Для уплотнения бетона можно использовать простую доску и вот так вот пробивать, чтобы все пустоты, весь воздух максимально выходил. Вот. Сеток, конечно, у нас нет, и мы будем использовать просто кусочки арматуры. Ну все, теперь будем ждать, пока это все будет застывать, высыхать. Не забываем про то, что бетон нужно будет поливать как можно чаще, для того, чтобы он набирал прочность быстрее, сильнее, лучше, чтобы происходил процесс гидратации лучше. Теперь 3 дня как минимум, утро, вечер мы его, эту бетончику хорошенько пробиваем. Итак, пока у нас сохнет бетонное основание, я вам расскажу про комплектующие к трубе, которые должны использоваться. Причем это к любой трубе, абсолютно к любой. Комплектующие могут быть различные фирмы, различных параметров, размеров, но тем не менее они практически одни и те же. Итак, начнем с самого начала. Ну, во-первых, к трубе у нас будет присоединяться вот такой вот тройничок. Сюда у нас дальше пойдет труба вверх, он будет вот так вот, в таком положении подсоединяться к трубе. Здесь у нас есть такая заглушка, но это как бы... Здесь будут скапливаться зола, вот что-то такое для чистки, так скажем, ревизионное отверстие. Опа, на него наденется вот такая вот труба. Вот такая труба на него наденется. Это простая труба нержавейка. Диаметр, по-моему, 15 сантиметров. Дальше идет вот такая вот задвижка. Задвижка для регуляции выхода воздуха из трубы, то есть дымохода. В общем, регулятор дымохода, вот он. Кстати, до конца он до самого не закрывается. Это специально сделано, чтобы никакого угара в любом случае, видимо, не было. И небольшая малейшая тяга будет в любом случае. Она у нас надевается сверху, а дальше у нас уже пойдет сама труба сэндвич. Сэндвич-труба, так скажем. Вот она. Это переходник на сэндвич-трубу, чтобы хоть с этой трубы, хоть через задвижку. Затем на вот этот переходник надеваем остальные сэндвич-панели, проходим через крышу, и в конце у нас будет козырек. Вот этот. Крепить между собой их можно хомутами большими, можно саморезами, нержавейками, но это, конечно, тоже чревато последствиями. О, кстати, смотрите, здесь у нас болтик отлетел, здесь клепка была. Вот, ну придется саморез все-таки закручивать сюда, либо клепку ставить. И в таком виде они друг на друга надеваются. Надеваются вот сюда у нас. Опа. И все прекрасно. Труба у нас стоит. И теперь вопрос в проходках. Что такое проходки?
Ну, я скажу вам про них, про проходные узлы так. По колхозному это у нас ППУ, получается потолочно-проходной узел. Это он, получается, устанавливается вот так горизонтально. В нашем случае он будет у нас устанавливаться вот здесь. Потолочно-проходной узел, вот он. Он у нас по диаметру как раз, по диаметру сэндвич трубы. Устанавливается он вот так вот. Вот здесь он установится, его можно на саморезы, его можно еще чем-нибудь. Вот так он выглядит сверху, вот так она проходит. И вот в это пространство, получается, засыпаются негорючие материалы. Это может быть какой-то шлак, там полуземля, стекловата. Сейчас засыпем вот такой вот специальный утеплитель. Свойства теплоизоляции. Так, огнезащитный слой. В общем, вот так это выглядит. Так, после того, как мы прошли потолок, нам остается пройти крышу. И для этого вот такой угловой проходной узел кровельный есть. Вот он. Он устанавливается таким образом на кровлю практически. Сейчас. Он устанавливается вот таким образом на скат кровли, и через него проходит уже труба. Здесь есть разные такие, так скажем, диаметры труб. Подбираем свой необходимый, закрываем все это дело, а потом... Вы, походу, да. Есть все, это можно прихватить себя. Сейчас вот здесь поставим. Вот таким образом мы установили печь. К сожалению, она у нас вон как выходит в эту сторону, почти на пол. Ну, мы здесь металлическую прикрутим. Лист металлический, возможно, потом посимпатичнее можно будет просто перекрутить. Вот, потому что у нее с самого заду, получается, у нас будет выходить труба. Что касается здесь половая лага, матка, поэтому здесь мы, в общем, без демонтажа полного полов не смогли бы залить фундамент больше. Ну, в общем, получилось так. Конечно же, предварительно все это надо замерять, измерять. Мы, конечно, тоже измеряли, но немножко незапланированно так получилось. Что-то я маленько не рассчитал. Но, тем не менее, этот фундамент более чем выдержит данную печь, даже если она будет располагаться не по центру. Ну что ж, теперь будем в такой последовательности собирать печь. Вначале у нас идет тройник, потом металлическая труба, затем пойдет задвижка и переходник на сэндвич с 15 на 22. Получается, стрелять мы будем герметиком. Герметик вот жаростойкий. У меня нет пистолета, поэтому лайфхак вам от меня. Вообще пистолет у меня есть, он просто ехать неохота за ним. Вот так вот делаем. Опа, и прекрасно у меня от живота будет работать, и пистолет не нужен. Все, таймлапсинг. Так, вот он у нас 225 миллиметров. Значит, до нее мы
Никогда в дождь так не работайте. Саш, подай резинку вот эту. Шляпу Гарри Поттера. Теперь буду промазать вот таким вот герметиком битумный. Я, конечно, предпочитаю использовать силиконовый. Пишите, кто еще знает об этом. Уже не в первый раз именно такой впаривают. Ну, силиконовый, на мой взгляд, лучше. Хоть он, конечно, он не такой подвижный, но здесь на крыше чему двигаться-то? Вот здесь сверху, если заделывать, к примеру, потом стыки, силиконовым очень приятно им промазал, и его не видно прозрачно. А вот этой штукой будет черно, если промазывать. Ну, в общем, таким образом мы вставили проходку. Труба стоит, она качается, но она стоит достаточно прочно. Если бы 1,5 метра и выше бы торчала, то пришлось бы к нам еще хомуты есть специальные, которые к крыше прикрепляются, ставить. Но здесь без них можно обойтись вполне. Вот. Ну вот здесь я, смотрите, переделал, то есть чтобы у меня от трубы где-то было 10-15 сантиметров примерно со всех сторон, то есть чтобы горючие материалы, такие как доски, обрешетка, стропилы, были как можно дальше от самой трубы. Труба сэндвич-панель, она особо, конечно, не загорается, то есть ее поверхность не особо будет горячая, но тем не менее отступ хотя бы 10 должен быть. Если была бы здесь не сэндвич-панель, а простая труба, то отступ сделать еще больше. Вот так это все дело выглядит примерно. То есть подпиливается буквально пару обрешеток и вокруг сделать такой контур, чтобы было к чему вот на эти саморезы кровельные, вот они у нас так проходят, притянуть, получается, вот этот шляпу Гарри Поттера, то есть наклонную, ну, проходку кровельную. Вот. А вот сюда, естественно, как я уже говорил, мы засыпем потом негорючий теплоизоляционный материал. Вот. Быстренько осмотрим, из чего состоит вообще эта печь у нас получается. Печь на твердом топливе. Вот такая она. Везувий. Сколько он? 60 на 40 и на 100 получается. Так, вот здесь у нас такая большая дверка. Получается с термостеклом огнестойким. Здесь у нас получается вот сама печь, обложенная кирпичами, что как бы и дает аккумуляцию тепловой энергии. Ну, то есть ее будет хватать. Не только она остыла и все на этом. Нет, она еще остынет и еще долго будет давать тепло. Так, здесь у нас задвижка, уголки, поддувало, как оно правильно называется. Здесь у нас, в общем, пепелочек отсюда мы будем собирать. Вот такая, очень приятненькие, хорошенькие такие ручки. Металл толстый, хороший, удобный. Что такое еще тут? Ну, в общем, и здесь комфорка. Комфорка, чтобы готовить еду. В общем, горит она неплохо, только кирпичи желтые сразу стали черные. Так, что здесь могу сказать? Горит уже где-то полчаса. Вот это у нас ручка, она еще практически не нагрелась. Ну, понятное дело, из какого-то особого материала, который не очень хорошо
не очень хорошей теплопроводностью обладает, и поэтому можно без перчаток до сих пор ее открывать. Что же мне здесь нравится? Да, вот это я показывал, открывается там. Вот поддув, там просто огонь, если открыть поддув. Закрываем. А вот есть регулировочка. Так, вот, смотрите, мы ее закрыли. Все, там огонь не знает куда деться, тяги почти нету. Он что-то пылает на меня тут. Открываем и регулируем. Регулируем. А если мы хотим посильнее, опять открываем. Очень здорово, очень удобно. Ладно, закрываем. Здесь есть такая же вот регулировка. То есть здесь какие-то болтики, мы откручиваем настолько, насколько мы хотим ее, опа, от себя отодвинуть. Если выкручиваем, допустим, еще выкрутим. И туда, опа, еще больше. Это как бы дополнительная тяга, как я понимаю. Вот. А в самом начале, когда мы разожгли, тяги не было, даже тяга была обратно. И дым пошел сюда. О, вот смотрите, мы видим, сейчас сосет, мам, не горюй. Вот, то есть тяга вообще мощная. Вот здесь огонь прям крутится, все уходит в трубу, все отлично. Но все же где-то нам полметра не хватает по этой схеме трубы. Потому что мы навскидку здесь просто привезли сколько-то труб. Получается, ну, 4 метра мы просто навскидку без измерений это сделали. А здесь у нас получается расстояние от 1 до 3 метров. То есть у нас должна быть по высоте конька сама труба плюс, получается, вот этот козырек еще дольше, ну, выше должен быть. Где-то вверх, ну, если, судя по рисунку, верх козырька должен быть на 0,5 метров от конька. Получается, нам где-то еще метр нужно. Еще метр трубы, и тяга будет просто огонь. Хотя, когда камин у нас разгорелся, тяга и так огонь. Да, жар передается, то есть излучение хорошее есть. То есть он не только конвекцией будет передавать тепло, но и излучением. Это дополнительный плюс. Ну что ж, друзья, давайте попробуем подвести итоги. Ну, во-первых, к этому прекрасному камину печи есть его инструкция. Вот он, визуви. В ней все написано, все допуски обязательно перед установкой. Если вы будете своими руками это делать, обязательно читайте. В принципе, здесь ничего сложного. Все, что ближе 80 сантиметров, все стены горючие, нужно будет закрыть негорючими материалами. То же самое касается и проходки, а также кровельных конструкционных материалов, таких как стропильная система, обрешетка. От сэндвич трубы хотя бы отступать, я вам сейчас покажу, хотя бы 10-15 сантиметров. Если была бы вот такая, не сэндвич, вот у нас сэндвич труба, это простая труба, то отступ хотя бы там 20 должен быть. Еще что хотел добавить, длина трубы должна быть по инструкции не менее 5 метров. У нас в данный момент 4 метра, то есть 4 звена по метру, но будет добавлено еще звено, и тяга будет восстановлена, то есть как необходимо. Тяга и так есть, но нужно все делать согласно правил. Иначе при самом розжиге бывает, у нас весь дым выходит наоборот сюда, сосет тяга обратно. Вот. Ну, на этом все. Я с вами прощаюсь. Вы были на канале Дневник Шабашника. Обязательно подписывайтесь, пишите свои комментарии, что вы думаете, где я мог сделать что-то лучше, где я сделал, возможно, что-то неправильно. Мне очень важно ваше мнение, потому что многие подписчики мне действительно пишут комментарии, и я задумываюсь и пересматриваю какие-то свои взгляды. Вам большое спасибо за это, умные подписчики и так далее.